Твої батьки продовжують жити у Криму. Вони кримські татари. Зараз кажуть про те, що всіх людей, у яких є маленький чи не маленький бізнес, змушують отримувати таке громадянство російське, навіть якщо вони цього не хочуть. Чи твої батьки вже подали на російське громадянство? Чи для них не стоїть питання? Вони ліпше відмовляться від бізнесу? Як розказала мені вчора, мама знову-таки пенсію, Говорять, що на з гордості достала український паспорт. и всем его показала, за что, конечно же, ее сильно обидели в толпе. Бизнеса у нас как такого нет. У меня папа занимается огородом. Он выращивает огурцы, помидоры вы знаете, мой папа никогда не пропадет. Вот мама мне сейчас звонила и говорила, что у нас очень хороший был урожай черешни. Он поехал в Симферополь, продал черешни. Они живут обычной жизнью, обычных людей, зарабатывают деньги на что, что, как трудятся, так и зарабатывают. Ты когда сказала, что в твоих в есть небольшой отель. Это громко звучит, отель, да, то есть там есть три этажа, Насколько мама мне рассказала, успела рассказать, что звонили некоторые люди из, из Петербурга а, с такой предъявой, что, мол, вот мы нашли ваш интер отель, опять-таки, в интернете, и нам сказала наше правительство, а, что мы можем у вас отдыхать бесплатно. На что моя мама, конечно, очень удивилась и сказала, женщина, ну... Ваше правительство, пусть тогда вам и оплачивает отдых. Я не знаю, что говорят по, бля, таки, по русским новостям, да, что, что говорят насчет того, что приезжайте в Крым, и вас там будут встречать любой двор и кормить. Но вот был такой звонок, и не один. Мама говорит, что действительно из России звонят, видят телефон на сайте и думают, что будет вот шараприз. Что вы батьки кажутся, что На туристил? В Малореченском селе людей нет. Я не знаю, что там показывают, какие-то пляжи переполненные. Uh, говорят бразильские, как, как будет наполняться наш мини-отельчик uh, летом, я не знаю. Зараз ты собираешься поехать на видать до батьков. Чи они прийдуть до тебе? И насколько важко тебе стало діставатися своей батькишчины? Кто-то кричал в той же толпе, маме на рынке, допустим, сюда не приезжает, раз так она сожалеет о том, что Крым теперь Россия и так далее. А я буду приезжать, это моя родина, и, и я там хозяйка.